выздоравливающего зависимого, про социальную. Для выздоравливающего зависимого, понимаете, зависимость это не только, далеко не только употребление психоактивных веществ. Это так болезнь проявилась, да, и жизнь стала невыносима у человека. И близкие спохватились, да, и обратились за помощью, потому что человек явно идет в могилу. То есть это одно лишь из проявлений зависимости. И человек на самом деле абсолютно не адаптирован, ну в той или иной степени, не абсолютно, а в той или иной степени, не адаптирован к окружающему миру. У него искаженные представления о себе, о мире, о взаимоотношениях. И когда человек встает на путь выздоровления, для того, чтобы научиться ориентироваться в большом мире, его мир поначалу должен быть совсем маленьким. Ну, то есть маленьким. Я все-таки права, да, что вот это вот, когда он встает на путь выздоровления, тут круг интересов, который у него уже сузился, он стал таким же, остался, если еще не уже. Ну, если уж сравнивать, да, с употреблением, то раньше круг его интересов сузился, по большому счету, ну, в абсолют возведя к употреблению. В порядке начинает от меньшего к большему. Да, постепенно расти, как он в обратную сторону когда-то сужался. Да, абсолютно так и есть. Просто все уже на другом основании, да, на другой основе, по большому счету. Мы 3 только назвали. Дальше. Что еще? Отягощение симптоматики, например, с течением времени требуется больше количество психоактивных веществ, чтобы получать его. Абсолютно точно. Это называется повышение толерантности. То есть, смотрите, условные оси координат. Здесь в этой плоскости, допустим, эту плоскость мы обозначим как плоскость удовольствия,